Ты думаешь, что Большой взрыв был громким? Но это не был взрыв. Это был звук, который длился миллионы лет. Ранняя Вселенная была плотной, горячей и звуковой. Да, звук там был возможен. Он шел сквозь раскаленную плазму. Ученые восстановили, как это звучало. Не как взрыв, а как гул, низкий и вечный, как дыхание молодой Вселенной. Фоновое излучение – это и есть его след. Эхо, которое Вселенная хранит в себе. И оно все еще звучит сейчас. Вселенная началась не с крика, а с пульсации, и в каждой звезде, каждом атоме звучит ее память. Подпишитесь, чтобы исследовать космос вместе с нами.